Хосе и Терезе. Тиха бруклинская ночь. У Хосе изо рта дымит член сигары. Голая негритянка Тереза в спальне. Я и Хосе допили бутылку горькой русской водки и бутылку сладкого ямайского рома. Занюхали кокаин из грязного доллара. Я чихнул и расплакался, что не могу читать Дон Кихота в оригинале. Что в переводе он сражается с ветряными мельницами абсолютно бессмысленно. Хосе отпустил дымок кольцами и буркнул. Ты мне нравишься. В прошлой жизни ты был колумбийцем. Дарю тебе заказ. В непроходимых джунглях Перу спрятано 30 тонн чистейшего героина. Достань мне один Ан-24, одну Аннушку и половина выручки твоя. И до конца дней своих путешествуй по миру и пиши свой бред кириллицей. Я с улыбкой замотал головой. Один такой груз тебе не придется жить за счет женщин. Я засмеялся. И ты сможешь построить самую красивую в Нью-Йорке православную церковь. Самую большую синагогу. И ты сможешь купить всех критиков и редакторов. И твои стихи будут на первой странице Нью-Йорк Таймс и Нового Мира. Хосе махнул рукой, напялил сомбреро и юркнул к себе в телевизор в сентиментальный мексиканский сериал. И тут я перепуганно заорал. Я больше так не могу, Хосе! Вытащи меня из этого болота, но не так. Когда ты сказал про Аннушку, я уже наделал штаны. Не уходи! Рванул за ним вечную, как жизнь, латиноамериканскую мыльную оперу. Стукнулся головой об экран и упал. За окном расхохотались свирепые лампочки Березанского моста. Теряя сознание, увидел, как обнаженная Тереза приподняла кучерявую голову и громко заревела. Ты когда-нибудь меня трахнешь, трус? Хосе, в авиационном шляме. Раскалываются мозги, видя, как ты летишь на Аннушке с товаром через киевские пригласы 6-го года. И чернобыльская радиация повышает стоимость героина пропорционально зашкаленности дозиметра. Ты проклятой весной приходил в вымершую школу, где ты на испанском врал про русскую литературу, выдавая расстрелянного лорку за спившегося Венечку Ерофеева. Хосе, в белых футбольных трусах и маечке, ты стоишь на краю штрафной, закрывая яйца, на Марадона дает пас вперед, Пеле перекинут мяч через голову, и летит голова журналиста Гангакса прямо в ворота президента Кучмы. Вот ты в сомбреро с Кораном под мышкой опять на кукурузнике срезаешь всемирный торговый центр, и белый порошок разлетается по всему Нью-Йорку. Хосе, тореадор с грязной тряпкой. Ты выходишь на бой быков, но свирепый бык Путин уже поднял на рога неуклюжего близорукого Ходорковского. И вытекает из него нефть, кровь нефти Юкоса. Хосе, в камуфляже с калашником. В глубине боливийских джунглей, рядом с братаном Че Геварой и не менее бородатыми чеченцами, ты минируешь дорогу, по которой через час пройдет президент Буш. Тут я пришел в себя. Тереза, воды. На ощупь в спальню. Спасет горячим сексом необузданная африканка. Тереза, делай со мной что хочешь. Кучерявая красавица. Мать Тереза с разбушевавшимся клитором. Но трудно найти черную женщину в темной комнате, особенно если она уже оделась и ушла. И в голове бегают пауки безумия. Мать твою, Тереза, вернись! Конечно, мои 3 сантиметра позорили белую расу. Мои 3 сантиметра чувство вины, упреков и недомолвок. Мои 3 сантиметра Освенцима, Диснейленда и Брайтон-Бич.